Там есть маленькая кухня. Я там готовила еду. Все, что так. очень тяжко. Короче, все окна, все ну, стены проштургованы какими Я даже не знаю, что-то летело, как. И у меня дед инвалид. Благо, что он рано лягает спать, и он лежал укрытый. И вот он упал, и в ну, вообще. Чтобы он не поранулся, это очень таке діло. Ну так. Просто ему повезло. как раз я сидел раз я сидел в комнате жена вышла на улицу и в этот момент ее вот Яма! вот это вот у нас, вот мы второй дом мы отсюда. выбило окна, и это самое... Можно может, прийти посмотреть, если хотите. Выбило окна, и ей осколками за, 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 зашли в ногу там осколки. И вот ее взрывной волной, она мне худенькая. Все везде выбил. Все, что можно было выбить. Ну, вот тут же написала, мы сосед носилки принес на А потом уже приехала спор, чтобы...